Скажем так, своих вещей, потому что вещи я тут ту же ветку читаю. Вот. И, мабуть, иду по стопах молитвы и а, а, пришну взреша российскую могу. Приходи ко мне утром ранним, чтобы вместе включать я свет, чтобы лечить мне сердечные раны, не давая душе зачерствить. Приходи ко мне солнечным днем, чтобы не был я так одинок, чтобы ты, как всегда, зажгла в сердце моем полной вечной любви огонек. Приходи ко мне, когда будет вечер, чтобы вместе закат уважать, чтобы вместе смотреть на путь млечный и о чем-то прекрасном мечтать. Приходи ко мне поздней ночью, чтобы вместе ждать светлые дни. Приходи ко мне, буду ждать тебя очень. Вечером, ночью, утром и днем приходи. Читав у Шерку, але я думаю, що сьогодні почати його ще час. Зірка, яка, дала, яка мені весь час світила, допомагаючи йти до мети. Зірка, яка давала мені крила, рятуючи мене від самоти. Зірка, куди ж тепер це світло зникло, де зник той ніжній твій вогонь? До неба іншого тепер ти звикла, даруючи тепло долоню. Чи надала, что надала? мне надежду? Я в веснах портрет видоси бачил, за Лизабель, что звонила в тумрию, ты боялся ніколи зірку не подважил. Она не верила, а он скучал и думал каждый день о ней и каждый вечер поезда встречал среди немеркнувших огней. Он вглядывался в окна поездов, пытаясь там ее найти. Он так хотел услышать ее зов, он так хотел за ней пойти. Он на перроне ей стихи писал и клал у поездов цветы. Мы все шли куда-то, и лишь он стоял и ждал, что сбудутся мечты. Она забыла его, а он ждал, и на других он не смотрел. И каждый день шел на вокзал, он даже кушать не хотел. В один прекрасный день он ждать устал, и в миг покончил он с собой. И в тот же день на ротовой вокзал она приехала с семьей. Она не знала, что он долго ждал, и думал каждый день о ней. Я опустел полный любви вокзал, лишь помнит все свет фонарей. А, наступная вещь, я же читал у Десо, на Шевченковской святой, я думаю, его напоминает. Вот. І теж сьогодні я питаю. Для тебе зорі складають шляхи, для тебе мої думи та сни, для тебе пісні складають птихи в перечутті нової весни. Про тебе шепочуть мені вранці лани, про тебе дощі мені нагадають, як я, я мрію про тебе знають тільки вони, і складати цей вірш мені допомагають. З тобою не буде сумно мені, з тобою покладу я самотності край, Для тебе нові складаю пісні, тільки з тобою моє життя, справді гай.